Почему стиральная машина не отжимает и гудит? Происходит это, если сальник теряет герметичность и вода попадает на подшипники. Они начинают ржаветь и быстро выходят из строя. Если подшипники износились или разрушаются, стиральная машина начинает сильно вибрировать и шуметь во время стирки. Помимо этого, барабан не может выйти на высокие обороты при отжиме. Друзья, подписывайтесь на мой полезный канал на YouTube для всей семьи. Каждый найдет для себя что-то интересное. Благодарю.